Так, хотим показать, тут такой аппаратик нам принесли. Партнер 340. На газу там что-то глохло, да. Покрутили карбюратор. Они сами полазили. Сейчас вот сняли глушитель. Как бы да, там стояло, все было в бензине. И вот. Полный глушитель бензина. Это мы тоже еще подвылили чуть-чуть. И, кстати, когда это? Вчера была уже Да. еще такая. Тоже такая же. Там фонтаном просто со свечки бензин выбивало. Так. Искру убираем. Ёб ты, как же он туда на витрину улетела. Блядь, я отсюда. Как нас, это что, они полдня это перекачивали? Бензиновый Я фонтан. даже сильно боюсь дергать. Ну-ка, давай. Ну. Это бензин. Из поршневой. Вы представляете это? Это бензин. Надо бензин с бака снимать. Вот такие мокрые дела тут у нас происходят. И да, уже второй день, вот. Что она там была, Хускварна? Китайская, да. Китайская Хускварна была. Такая же канитель, вот только что-то даже не успели заснять. А вот тут дубль второй. Попытку нам дали вторую заснять, эксклюзивные кадры. Вон оттуда снимай. У тебя из глушака потекло. Если не знаете, что крутить в карбюраторе и как, лучше вообще к карбюратору не лезьте. И вообще в карбюратор надо лезть в самую последнюю очередь. Сначала надо искать причину сверху. Фильтра, свечки. Карбюратор руками сложно настроить. Его надо настраивать по тахометру. На слух это его может отрегулировать только суперпрофессионал, кто уже 100 лет ремонтирует всякие пилы, косы. И то на разных пилах, косах тоже по-разному все. Ну как бы чисто тут все, задиров нету. Колечки шевелятся, не залегли. Теперь по-любому надо снимать карбюратор и смотреть, чего они его крутили, чего их туда понесло. Так, ну снял я карбюратор. Сейчас будем раскручивать его. Посмотрим, что они тут. Ну, жихлёры я уже выкрутил. Там чистенько было. Ну, жихлёры были закручены до конца. Ну вот, прокладка мембранка, которая нажимает на иголку. Вот она в каком состоянии. Она деревянная, уже так визуально даже видно. И вот, если вот так на нее посмотреть, то она вот торчит. Она должна быть ровненько. Ну и короче это под замену. Иголка рабочая, не зависает. Торчит. Вот. Они, значит, они его не только крутили, они еще и лазили вовнутрь. Вот эти вот прокладки с мембраной, они даже уже визуально видно, что они не той стороной стоят. Потому что вот здесь вот крышка ровная, а тут с загибом. А этот загиб стоит с другой стороны. Оп. Вот. Вот это клапан бензонасоса. И вот это клапан бензонасоса. Они должны быть на отверстиях, на каналах. Закрывать их, чтобы насос работал. А они стоят вообще хрен знает где.
То есть вот так она прокладка стояла, и клапана не попадали, вот сюда не попадали. Она должна была стоять вот так. И вот этот клапан должен закрывать вот это отверстие. А вот этот клапан, вот это отверстие. А они, получается, стояли вообще. Тут это отверстие закрывалось этой капитально, а это закрывалось этой капитально. Зачем лазили? Непонятно. Так, ставим новый ремкомплект. Собираем сначала вот так. Вот эту прокладочку, мембранку. Это даже не прокладочка, это мембранка. Вот, вот ставится. И вот эти вот лопушки клапана насоса. Потом вот эту крышечку. Закручиваем. Так, берем шланг. Я таблицу держу, скажи. Во что это обойдется мне? Иголка держит. Теперь здесь. Прокладочку. Потом вот эту мембранку. То есть тут наоборот. Мембранка должна быть к крышечке, со стороны крышечки, а там прокладочка. Все, ставим крышечку, закручиваем. Так, жихлеры. Жихлеры, если сразу два выкручиваете, если уже полезли крутить, лучше не крутить их, если не знаете. То как-то запоминайте, потому что они отличаются. Закручиваем до упора. Без фанатизма, но до упора. Так, закрутили. Винт L. Ну, откручиваем на 1,5 оборота. Винт H. Наоборот. 1 оборот. Этого для начала хватит. А дальше уже надо смотреть по тахометру. Все, теперь собираем и пробуем заводить. Вот еще момент. Вот это ихняя свеча, которая стояла на этой пиле. Не знаю, как тут хорошо будет видно, нехорошо. Вот он, электрод центральный. Вот она, новая свечка. Вот он, электрод центральный. Тут больше миллиметра от керамической части. И здесь он уже почти выгорел совсем. Не знаю, как тут так показать для сравнения. Чтобы было видно, не будет видно. Вот. Ну вот, в итоге победили пилу. Завели. Настроили. Все работает. Докрутили там, соответственно, что-то жуткого в ней. Так что, если не знаете, не лезьте. Да, и вот такие фильтра воздушные уже надо менять. Он уже не то что пропускать, это вообще как дорога тут стала. Мыть такие уже нет смысла мыть. Когда еще там новенький, не сильно засранный. А тут он уже просто даже этот материал затертый. Ну вот, фильтр под замену, топливный фильтр под замену, свечка поменялась, потому что электрод сгорел, и прокладки в карбюраторе, ремкомплект. И все. Ну и регулировка карбюратора. И полный цилиндр отсасанного бензина, откачанного. Вот. Да, ухаживайте, хоть иногда поглядывайте. А если не знаете, то хоть там, не знаю, раз в полгода, если не сильно там занимаетесь чем-то, то хотя бы раз в полгода ходить там, сдавать в центр, вам поменяют те же фильтра. Потому что многие, как оказывается, даже вообще не представляют, что там И где он даже находится. Да, и что он есть, и как он выглядит.
Вот, кстати, почему-то в машинах за маслом, за фильтрами следят. Даже знаю людей, которые фильтр на кондиционере меняют 2 раза в год. Там весной и перед зимой. А здесь... Эти аппараты ничем не отличаются. А здесь почему-то никто за этим не смотрит. Такая же техника. Масло на смазку цепи льют отработку, даже не процеживая ее. Ладно, льете вы отработку, но вы ее хоть там через марлечку, через какую-то пропустите, чтобы там не было этих всяких какашек. А вообще лучше лить чистое масло, нормальное. Потому что все, ай, да ладно, что там, на масле сэкономлю. А потом масляный насос, кстати, на эту пилу дорогой, почти 1000 сейчас стоит. То есть, а потом, ой, а чего это он сломался? А вот, сломался. Следите за инструментом, и все будет хорошо. Пока на этом все. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте, если что-то, может, интересует, какие-то вопросы, пишите в комментариях. Будем думать, снимать видео, потому что все не упомнишь. Да и нам проще, и вам проще, если вас будет что-то интересовать, и мы будем уже зацикливать внимание на этом. Да, искать похожую проблему. Всем пока.